Сказка «Рукавичка». Шел дед лесом, за ним бежала собачка. Шел дед, шел, да и обронил рукавичку. Вот бежит мышка, влезла в эту рукавичку и говорит: «Тут я буду жить». А в это время лягушка прыг-прыг спрашивает: Кто в рукавичке живет? Мышка-поскребушка, а ты кто? А я лягушка-попрыгушка. Пусти и меня. Вот их уже двое в рукавичке стало. Бежит зайчик, подбежал к рукавичке, спрашивает: Кто в рукавичке живет? Я мышка-поскребушка. Я лягушка-попрыгушка. А ты кто? А я зайчик-побегайчик. Пустите и меня. Заходи. Где двое, там и третьему место найдется. Вот их уже трое. Бежит лисичка. Кто в рукавичке живет? Мышка-поскребушка. Лягушка-попрыгушка. Зайчик-побегайчик. А ты кто? А я лисичка-сестричка. Пустите и меня. Вот их уже четверо сидит. Глядь, бежит волчок и тоже к рукавичке и спрашивает: Кто в рукавичке живет? Мышка-поскребушка. Лягушка-попрыгушка. Зайчик-побегайчик. Лисичка-сестричка, а ты кто? А я волчок, серый бочок. Пустите и меня. Ну, заходи. В лес и этот уже стало их пятеро. Откуда ни возьмись, бредет кабан. Кто в рукавичке живет? Мышка-поскребушка. Лягушка-попрыгушка. Зайчик-побегайчик. Лисичка-сестричка. А я волчок, серый бочок. А ты кто? А я кабан-клыкан. Пустите и меня. Вот беда, всем в рукавичку охота. Тебе, кабаны, не влезть. Как-нибудь влезу, пустите. Ну что с тобой поделаешь, лезь. Влез и этот. Уже их шестеро, и так им тесно, что не повернуться. А тут затрещали сучья, вылезает медведь и тоже к рукавичке подходит, ревет. Кто в рукавичке живет? Мышка-поскребушка. Лягушка-попрыгушка. Зайчик-побегайчик. Лисичка-сестричка. А я волчок, серый бочок. А я кабан-клыкан. А ты кто? О, вас тут многовато. А я медведюшка-батюшка. Пустите и меня. Как же мы тебя пустим? Ведь и так тесно. Да как-нибудь. Ну уж иди, только с краешку. В лес и этот. Семеро стало. Да так тесно, что рукавичка того и гляди разорвется. А тем временем дед хватился. Нету рукавички. Он тогда вернулся искать ее, а собачка вперед побежала. Бежала, смотрит, лежит рукавичка и пошевеливается. Собачка тогда залаяла.
Звери испугались, из рукавички вырвались, да в рассыпную по лесу. А дед пришел, похвалил собачку за то, что нашла, и забрал рукавичку. Вот так, мои хорошие, очень дружно жили звери в рукавичке. Звери жалели друг друга и соглашались принять в рукавичке каждого. Как говорят, в тесноте, да не в обиде. До встречи.